Второй сезон школы ремонта, третий день нашей перестройки. Я приезжаю на квартиру, и вместо того, чтобы использовать пшикалку или какую-нибудь влажную тряпочку, я использую сковородку и губку, чтобы размочить обои. Сегодня вот в первой комнате их сдирала, и мне очень быстро надоедает, потому что вот это уже такая кропотливая работа, они не совсем легко отдираются, вот только над окном нормально было. Меня хватило только на одну комнату. Сверху там не делала, потому что ломать там только фанера. И вот решила, что мне надоело, я буду плинтуса снимать. Это было воскресенье, но ладно, вроде тихо получалось, никто не ругался. Вот здесь я их оторвала, чуть-чуть немножко мне подпортился паркет, но я все поправила. Дальше пошли дверные косяки в ход. Это прям интересно, мне нравится. Дверные косяки проще всего делаются, и как будто бы экшена там побольше. Потом в коридоре пошла, обои немножечко посрывала. Здесь они не пошли, и я такая, ладно, окей, буду плинтуса опять отрывать. Отрывала плинтуса, порадовалась. Лук немножко грязноват, но что делать, это ремонт. Все раскидаем в другую комнату, типа уборка такая.